Привет всем! Даю хобби там своим трошки молочка. Я с одной рукой зарубил. Кунтик. Кунтик для не мешай. вперед. Ну что, вперед. Не хочет. Пунтик он с удовольствием лупит. Ну, Молока хочет. Ну, не надо. Хуньте, крышу поломал вообще капец ты на рабы? Это что нарабил бандит надо пастух проверить подается чуть нормально Все нормально что недавно когда наша конячка бегала да? в одном месте там оборвала Там внизу бух. Тут внизу прям. А вот тут он. Это с таким городом там внизу. Ну, что, иду подержусь на пастух. Нигде не дай мне порвало. Пинкалы цепляется до земли, он не нагорнут на него там земли. он не пробывает. Ну, щелкает. Просто щелкает, пробывает. Как бы мощность теряется, но все ну, равно работает. Ничего страшного, он не за мной идут. Кинули молоко. Идут за мной. Кунтик. Провожаешь мне? Такие здоровенные кабаны боится. Боится этого пастушка маленького. Что он тут ему нового по ну, Калину. Мне, если бы захотел, то мог бы перепрыгнуть запросто. Обоится. А Сейчас пройдуся, тогда подойдусь. Сильно не пробываю. як акцина, то ли да. Держат там серьезные потери. Ну, вот. если так не дуже, то нормально. Провожай. Хобіти. Хобіти, ну що, ви провожаєте мене? Це за сезон зробили. Тут була... Ми одразу як сюди приїхали, тут була, ну як вам сказати, ну от таке ціліна. Селіна, коротше, була. Це за сезон практично, ну, там чуть порці. От вони зробили. Ну, не ці, звісно, тут були. Тут були, були другі свині, це вже другий виводок у нас. Вот, и тут выбрали все? Корешки, траву, все. Ну, вот так я скажу, вот так вот все было. Вот так как тут. Вот. И что осталось на сезон? Еще трошки, и тут можно будет нормально, будет нормальный огород, можно будет что-то садить, там что-то сесть. Вот такие дела. Пойдем дальше пройдемся. А, ага, вот, пожалуйста. Здесь все видно. видать, фунтик тут. Фунтик тут, видать, рывся. Накидал земли на провод. Надо поднять вот ее. Еще дуже низко. То я низко так делал, чтобы эти малины не лазали. Ну, они не дуже лазят, конечно. Так бывает, зайдет. Бывает, зайдет на эту сторону пастуха. Ну, вот, там что-то поезд, поезд и текает назад, боятся они, боятся пастуха. Тут тоже, это же тоже тут пастух, но ну, он сейчас отключенный тут, тут отключенный, потому что тут сейчас мало свиней, и они тут свиноматки сейчас, в этих там сидят свиноматки. Ну, сейчас на, ну, не на откорме, а отходят, короче, от малых. Бо мали так их высосали. Ну, вот, что капец. А эти мали там у меня еще есть. Ну, вот так их высосали, что, шо... что просто капец. них пересадили мы сейчас, и они... И они это... Ну, отъедаются, поправляют здоровье. Поправляется поправляются, тогда уже побачим, там или фунтиков данных. Вот. Либо от того кабанчика. Он уже половозрелый. Он уже половозрелый. Ему уже, по-моему, 5 месяцев. Если я не ошибаюсь. А он выглядывает. Это тоже фунтиковые, фунтиковые мали. Сейчас покажу. Грязнюли. Ну шо вы, карапузы. Ты трошки старше, это тоже фунтика. Ну что ты, папаша? У -у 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 -у. Хочется ему туда. Хочешь туда, до них, да? Нельзя. Здесь тоже пробывает пастух. Ну, их шучит, ну, щелкает. Я думаю, вам не ну. карапузы? он-то тоже будет производитель тут такие, ландрас типа. Ну тоже что-то намешано, там оно не чистокровное. А, тоже кабан растет. А, ну, а ну, фунтик. Ну что, карапузы, дети уже греться. Ну, на улице не так, не, не морозно. В принципе. А, фунт лиза. Ну куда ты лизаешь? Сейчас бахнет электропастухом, будешь знать. Ну, такие дела, короче. Так, ну, в принципе, тут все нормально.